Свобода. Джек Воробей — вымирающий вид. Мир все тесней, белых пятен на карте все меньше. Джек должен найти место в мире или погибнуть. Так. Джек Воробей, не так ли? Капитан Джек Воробей, мой друг. А где же ваш корабль? Вы самый жалкий из всех пиратов, о которых я слышал. Черная жемчужина. Жемчужина? Ты сделку с ним заключил? Он поднял жемчужину со дна. Цена твоего договора та же, что и моего. Одна душа, 100 лет службы на его корабле. Сколько тебе надо душ взамен моей души? Пришли 100 душ. Да ты золото! Верни мальчонку, и я за ним. Я его заберу в качестве задатка. Уилл тебя искал. Где он сейчас? Уилл был насильно угнан на судно Дэвид Джонс. Тот, кто завладеет сундуком, получит возможность потребовать у Джонса все, чего захочет. Например, избавить Уилла от страшной участи. Мой компас. Он уникален. Он не указывает на север. А куда укажет? На путь к тому, чего ты хочешь. Больше всего. Неужели ты не врешь? Я душой не кривлю. А больше всего ты хочешь найти тот сундук Дэвид Джонса, так ведь? Спасти Уилла. Получив сундук Дэвид Джонс. Я просто его знаю и верю ему. А вы не думали, с какой стати последнего из ваших женихов понесло на летучий голландец? Ну, спасибо тебе, Джек. За что? Ты заманил меня на корабль, чтобы погасить долг Джонсу. Все, что ты говорил, это было вранье. Почти все. Ложь во спасение. Это и есть тот грандиозный подвиг Джека Воробья? Он целых 3 дня лежал на берегу, глотая ром. Объясни-ка, птаха, ты с этим сможешь жить? Ты обрекаешь другого человека на вечные оковы, а сам будешь веселиться, гулять и пить. Джек, ты струсил. Почему твой компас отказал? Мой компас в порядке. Потому что мы и вправду схожи. И наступит момент, когда ты докажешь это, сделав доброе дело. Люблю эти моменты. Особенно люблю их упускать. Да, тебе выпадет шанс совершить смелый поступок. Тогда ты кое-что поймешь. То, что ты добряк. Факты это отрицают. Я в тебя верю. Знаешь почему? Ну что ж, скажи. Любопытство. Тебя так и потянет. Вызвать восхищение и получить вознаграждение. Не сможешь удержаться. Захочется узнать, насколько это сладко. Ему нужен ты, не корабль, не другие. И выхода у нас нет. Ну что, пугало? Джек Воробей, ну что ж, ты отдал должок. Капитан ушел с кораблем. Видно, даже Джеку Воробью не обставить дьявола. Жемчужины нет. Ровно как и капитан. Да. И после этого мир как-то потускнел. Ему до последнего часа удавалось нас обманывать, но честность все же взяла верх. За Джека Воробья! Никто не сравнится с ним. Он был джентльменом удачи. Он был добряк. Если бы можно было вернуть его.
вернуть Джека? На что вы готовы ради этого? Вы согласны идти на край света и дальше, чтобы вернуть красавца Джека? Да. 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 Почему бы этой ведьме просто не вернуть Джека, так же, как она вернула нам Барбоссу? Потому что Барбосса умер всего лишь. А Джек Воробей угодил и духом, и телом не в обитель усопших, а в долину возмездия. Участи страшнее, чем это даже представить себе невозможно. Бесконечные страдания. Вот что ждет любого в тайнике Дэйви Джонса. Воистину забытое Богом место. Я не вижу Джека. Никого не вижу. Он здесь. Дэвид Джонс никогда еще не отдавал того, что забрал. И что с того? Мы здесь сами из-за тебя в ловушке, так же, как Джек. Жемчужина. Лопни мои глаза, мама родная. Это Джек. Мне не стыдно. Где Джек? Остался, чтобы дать нам шанс. Джек! Беккет завладел сердцем Дэви Джонса. И летучим голландцем тоже. Он рвется к власти. Джек, уже была спета песня. Созывается Совет Братства. Ни на одну минуту нельзя оставить вас без присмотра, как дети малые. Да, Джек, весь мир ждет, чтобы ты вернулся. А тебе нужна команда. Стану я набирать такую команду. 4 из вас пытались меня убить. Одной даже удалось. Совет соберется в бухте погибших кораблей. И, Джек, само собой разумеется, мы с тобой явимся туда. Это для тебя, разумеется. От места скопления пиратов я держусь подальше. Если мы не объединимся, они нас всех перебьют, и не останется никого, кроме тебя. Звучит заманчиво. Капитан Джек Воробей — последний из пиратов. Все еще думаешь сбежать, Джек? Надеешься перехитрить мир? Любопытно. Похоже, твои друзья в отчаянии, Джек. Они уже не верят, что шайке вздорных пиратов по силам справиться с летучим голландцем. Отчаяние ведет к предательству. Но мы-то с тобой к предательству привыкли, верно? Знаешь, в чем опасность? Быть последним из кого-то. В скором времени не останется никого. Кое-кто, бывает, возвращается. И мы с тобой тому доказательство. Да, но выиграть шансов маловато. Нет уверенности, что ты вернешься обратно. А что приставишься, гарантированно точно. Так значит, собираем Совет Братства, да? Это последняя надежда. Невеселые слова, как и сама ситуация. Король? Братство пиратов. Благодаря Джеку. Может, он и впрямь знает, что делать? Пираты ждут, что мы на черной жемчужине поведем их за собой. И что они увидят? Жалкую посудину с перепуганными крысами? Нет, они увидят свободных людей и свободу. А враг увидит вспышки наших залпов, услышит звон наших стальных клинков и, наконец, поймет, на что мы способны. Мы обретем ее трудом и потом, силой, данной нам, сердец отвагой. Ветер нам благоприятствует, а большего и не надо! Поднять флаг! Огонь!
Тернер, ты боишься смерти? А ты? Когда у тебя в руках чья-то жизнь, это так повышает тонус. Ты жестокий человек, Джек Воробей. Жестокость — понятие относительное. Неужели? Пронзи сердце. И вечно бороздить моря. Бессмертный капитан Воробей. Не смей препятствовать мне вершить суд. Он пират и славный малый. Забыли свое место, Тернер. Оно здесь. Между вами и Джеком. Как и мое. Быть может, в редких случаях, когда борьба за правое дело заставляет стать пиратом, пиратство может стать правым делом. Джек, у нас бы все равно ничего не вышло. Говори себе это почаще, дорогая. Хватило одного раза. Спасибо. Джек, я хочу спросить. У тебя были чаши, вода, слеза. Пожалуй, ты смог бы жить чуть ли не вечно. Источник — это вправду испытание, Гибс, но лучше не знать, когда тебя настигнет смерть. И жить, трепетно восторгаясь всей душой великой тайны бытия. А возможно, я и буду жить вечно. Открыватель источника молодости. Мне пиратская жизнь по душе. Генри? Да, отец. Как тебе удалось? Как разбил проклятие? Рассказать одну сказку? Про сокровище, что дороже всех кладов. Эту сказку я послушаю. Спасибо. И куда пойдем, капитан? Куда укажет звезда, мистер Гибс? И есть, капитан! Я спешу на рандеву с судьбой по ту сторону горизонта.